Ребят, всем привет! Значит, шел 5-й день тестов по скрипу подвески. Я ни одного звука не услышал. Думаю, уже можно выдавать информацию в свет. Первое, что вам нужно сделать, заменить сайлентблоки передние. Если они у вас уже заменены, то мы меняем втулки стабилизатора. Но мы меняем втулки стабилизаторов на более узкого диаметра. Нам нужно будет чем-то смазать саму втулку и место, куда садятся втулки. Мы выбрали пушечное сало. Это, скажем так, рецепт моего мастера. Но, тем не менее, он себя оправдал. В общем, взяли строительный фен, направили, получается, на пушечное сало. Имеет такой вид черного кирпича. И когда направляешь на него тепло, оно начинает как свеча таять. Мы направили фен на пушечное сало, с него начало стекать. Мы подставили втулки стабилизатора, оно все смазалось. Потом мы смазали непосредственно места, куда будут устанавливаться втулки. Поставили их, очень плотно они сели. Уже прошло дней 5 с момента, как установили втулки. Ни одного звука, все комфортно. Мне очень нравится. Не давит на мою психику этот скрип. В общем, спасибо, Леша, огромное за такой рецепт. Собственно, хотел поделиться информацией. Ребят, нас уже 600 человек. Это мини-армия. Мы уже сможем, я не знаю, если каждый принесет по деталям, мы сможем собрать полноценный посад. Тут такое видео. Так что всем спасибо.